С каждым годом соляные пещеры завоевывают все большую популярность в городах России. Стены и пол покрываются несколькими сантиметрами соли. На 18 квадратных метров необходимо около 3 тонн полезного ископаемого. Благодаря уникальным свойствам соли сеанс галооздоровления продолжительностью в 45 минут сравним с одним днем на морском побережье. Вообще уникальной особенностью соляной пещеры является то, что это искусственно воссозданный микроклимат, аналог естественным соляным пещерам. Но на пол стены нанесена именно пищевая соль илицкая, и сердцем соляной комнаты является наш галогенератор, который, собственно, и дробит соль на мелкие частички. И именно соль такого размера, проникая до глубины наших легких, выводит все вредные микроорганизмы и тем самым повышается иммунитет, и идет оздоровление организма. Теперь насладиться солевым оздоровлением можно в центре Архангельска. Аналог природной соляной пещеры открылся на 3-м этаже в торговом центре «Полюс». Галогенератор дробит соль в пудру и распыляет ее по воздуху. Один вдох, и соль впитывает влагу вместе с микробами и вирусами. На выдохе организм очищается. Аэрозоль концентрата соли повышает иммунитет, укрепляет нервную систему, способствует эффективной реабилитации после простудных заболеваний, помогает при аллергии, астме, аденоидах, гайморите и бронхите. Осталось очень приятное впечатление. Приятная музыка, как будто ты находишься на море. Соленый воздух, красивые меняются картинки, приятная атмосфера. Очень приятное такое расслабление там. Ребенку очень понравилось. Вот это, наверное, самое главное. Играла там все. Мы были, не только я был, я своих учеников возил в вертикаль, спортсменов. И мне, и ученикам, и детям моим. Всем очень понравилось в вертикали, очень комфортно. После посещения улучшения общего состояния организма наблюдается. Ну и, конечно же, вкусность – это коктейль кислородный. Также соляную пещеру Витабриз можно посетить на 3-м этаже в торговом центре «Вертикаль» на проспекте Московский. Галокамера – это не только оздоровление и профилактика, но и возможность порелаксировать. После посещения соляной комнаты многие отмечают улучшение сна. Во время сеанса можно расположиться в удобных креслах, послушать расслабляющую музыку. Дети могут поиграть в солевом уголке с игрушками. Первое посещение соляной пещеры Витабриз бесплатно для всех новых гостей. Необходимо только заранее записаться по номеру телефона.